Ну вот, в общем-то, проект камин практически закончен. Вот сюда еще хочу в Леруа Мерлен купить дрова, положить, чтобы вот создать такой более еще натуральный эффект. Вот так вот это смотрится. Вполне себе очень нравится. Там внутри лампочка. Можно теплый, холодный свет включить. Это лампочка подарок на Новый год. Вот эта перегородочка с Валберес икеевская у меня уже была. Значит, портал это Валберес. Кому интересно, могу ссылочку скинуть. Дальше балясины. Это Леруа Мерлен. Барельефы наклеила вот такие сверху, такие дамочки. Это Валберес тоже с двух сторон. Вот это вот сверху я купила дополнительно, потому что камин идет вот здесь вот, а я докупила еще сверху. Называется подступенька. 1,20 на 30 сантиметров. Уголки Леруа Мерлен. Это я вот такими дополнила, чтобы был такой ажурный как бы край. Вот здесь такой купила уголочек, тоже его покрасила. И все это тоже приклеила еще дополнительно к стене. Но конструкция плотная. Балясина пришлось нарастить, потому что по длине. Вот здесь наращивала, потому что они 90 сантиметров высотой, а мне нужно было 98. Вот купила одну еще дополнительно квадратную, просто прямую балясину. Вчера напилила вот эти кусочки, нарастила, все покрасила. А здесь все на вот эти вот барельефы на клей. Это клей Leroy Merlin, обычный монтажный клей. И краска тоже сейчас фотографирую. В принципе, все. Вид получился, конечно, классный. Прям такой размашистый камин. То есть из портала с Валберес мы его как бы немножко расширили. По высоте чуть-чуть, получается, он поднялся из-за этого подступенника. Вот. Ну, балясины придали ему торжественный вид, и барельефы тоже закончили композицию. Значит, сюда у меня встала кофемашина. Ну, часы на камине это святое. Вот, и цветок. И с двух сторон вот такие уголочки. Вот, уголочек здесь тоже аккуратно